вот это вон, Дала вот такую вот монеточку. Что, сейчас будем делиться, что у нас за монетка. Черта, непонятно, что за монетка. Еще и про труй попытаюсь показать, что за монетка. конечно, жалко, печально. Но практически все масончики такие будут, а только видно будет пойти копеечный масончик. А с той стороны сохранчик хоть получше. 1832 год. Такая вот монеточка. Пятикопеечный масончик походу. Ну шо? шукаем дальше. Так, друзья, сначала я не хотел подсказывать, так чицай, показывать, подсказывать. Такой вот ямочки выдал такой вот Колечко. Думав, воно мідне, обичне. наче втерте, воно, походу, серебряне. Що воно таке підказуєте? Воно як блищить на сонечку. Походу серебрішка. Колечко таке, серебрішка. Ті на де б'є, щоб лов'яниста бронза було, То вище 60 -ти не подимало б. А вон он беленький. Щетенький, такие колечко. Она на Деусе 73-75. По-любому серебрях. Что он такие подсказывает? а что, шукаем дальше. Так, друзья, с этой ямки от тут серебряный непонятный кружочек выкопал. Тут все с этой ямки, с рядышком, буквально так. Сейчас покажу, что выкопал такую вот штучку из ремешка Такую вот штучку. А мне дал еще одну находочку. Такие вот монетовки. Сейчас потом делается что вон за монетка. 20 копеечек. 1931 год. Лучше бы ты серебряху дал такого года вот 20 копеечный щитовичок попался такая вот монеточка ну, шо, шукаем дальше вниз такой вот ямки маленькой дало такую вот находочку сейчас будем делать что за монеточка Тогда ты там то свет. Чего? Копеечка Николаевская, походу. Да, походу, Николаевская копеечка. Тщательно и протру, и покажу, что там монетка. Вот, монетосочку выдала. Копеечку Николая Второго. Одна копеечка 1914 года. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. Там да, у нас такой вот ямочки. Не маленькая. Дала такую вот находочку. Сейчас будем думать, что он такие. Серебришка, походу. это накладочка откуда. -то. то ли с книжки, то ли бог знает чего. Сейчас я и протру и получше покажу, что у нас за накладочка такая вот красивая накладочка была откуда здесь серебришка солнышко как поблизко я думал вообще фольга думал сразу выкинуть когда я смотрю, не, не фольга, что-то набито такая вот находочка ну что, шукаем дальше ямочка не маленькая, такая сантиметров 30-35 и такую находочку выдала. Сейчас там дивиться, что воно за монетосик. Три копеечки 1879 года, походу, были. Чуть подотерта. Такая вот находочка. Да, под подобытенька. Такая вот монеточка. Все, шукаем дальше. мне такой вот ямочки малька выдала такую вот монеточку. Сейчас будем дивиться, что она за монетка. Худо копеечка Александра Первого. ща и про тройку лучше покажу, что за монетка. Это даже не копеечка, а две копеечки. Александра Первого. Две копеечки. Вот монетосик 1811 года. А вот монетка, но еще мыть надо, у нас она целая. Я не пойму, что она такая тонюсенька. Такие вот монетосик. Что, шукаем дальше. А мне выдала еще одну находочку. Сейчас будем интересно, что она за монетка непонятно такая вот монетка походу солид польский да солидик польский сейчас про и получше покажу что за монетка вот монеточку выдала польского солидика а вот монеточка. Красивенькая. С одной стороны и с другой. А вот монеточка. Хорошо. Шукаем дальше. А вниз такой вот ямочки. Да Вот такой вот находочек. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка. Один рубль. 61 -го года. Такая вот монеточка. Что? Шукаем дальше. А мені дало ще одну находочку, сейчас будемо дивитися, що вони такі. Нулковицей Но... готова полиця з номером 16. Терезко снова водить будеш ні. И вот плавить. Тело с зушка вот находочка дальше таким вот выдался Коп, трошки серебришка накопал, трошки царьков, трошки советов, такого всякого, перстеньки в две штуки. Ну все по порядку. Две цих, было как на монету, наверное, заготовочки под монету. такая вот штучка непонятно с чего так, такие вот пуговец такие вот что-то от ремня. штучка так так такая вот пуговица Наша 10-копеечная ходячка. Так, такая вот половець. Закрывочка от люльки. Такая вот находка. Такие вот половцы, два штука. Один канинг, один пуговець. Такие вот половцы. Так, такая вот накладочка куда-то цеплялась. Такая вот штучка тоже накладочка. Куда-то цеплялась. Такие вот что-то то ли сережечки то ли. С перстенька уж. Так. Два поздних совета.

3 копеечки 38 ну и 2 копеечки 53 так такие вот пуховец полковый 16 так. такие вот перстинеочек жалко что помушка на мой такие вот перстенечек с паучком. Так. Денежка 1859 года

Так. Трюха под отцерта 76-го года. Так, это я уже показывал. Так, копеечка Петровская, их тут -то тот -то был. Кусок, а обалденный был. Такая вот монетка. Так. Елизаветка Екатеринка. 5 копеечек. Такая вот монетка, но ее чистить надо. Все корона, все два орла. Значит, и так она и надо. Такая вот монеточка. Так. Солид польский. Такие вот. Метосик. копеечек 23 -го года. Такая вот находочка. Серебряное колечко. Для виток сцепочки. Такие шут. Непонятно. Так. Такая вот накладочка колось. Куда шла серебра. Одна часть одной и друга часть от нее. Такие вот. Ну что, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Побачимось а на следующем курсе.